Меня зовут Сергей Сидоров, мне 53 года. Я родился в городе Красногоровки. Большую часть жизни я прожил в этом городе. На данный час этот город разрушен войной. у меня отец военный был, и жизнь так связана была с переездами, постоянными, вот пришлось поездить. Но школу я заканчивал уже 8, 9, 10 класс, я уже в Красновароке заканчивал школу, да, выпускался здесь. Уже отец должен был выходить на пенсию, мы уже должны были переезжать в Красновороку. Там несчастный случай произошел, отец погиб на пожаре. 87 году выпускной мой был, да. Ну, конечно, впечатление на тот момент, как это было все торжественно, красиво, да. У нас клуб городской, в клубе все это мероприятие проходило, да. Потом в школе там у нас спортзал большой, дискотека, как обычно. Потом рассвет ходили встречать. Вот как раз туда, где вот там у нас такой ставок, как раз сейчас линия соприкосновения проходит, туда ходили рассвет встречать. Красногоровка – это довольно-таки чистый зеленый город э, в свое время. У нас есть парк огромный, э, было очень много роз высажено. У нас городообразующий предприятие – это огнеупорный завод. Вот, благодаря руководителям этого завода в свое время это все содержалось в там, чистоте, в порядке. Ну, если брать завод, там 1800 по-моему, какого-то года этот огнеупорный завод. Вот, и вокруг него поселение начало образовываться. Да, очень жалко, конечно, в данный момент он разрушенный. Эх, у нас практически разрушены все школы. У нас техникум аграрный тоже он сгорел. Вот, ну, завод, да, прилетов тоже много. Та же часть пожарная. Ну и частный сектор многоэтажки. Это все страдает. Это практически каждый день. Конечно, это такая ситуация, ну, как по мне, э, с одной стороны казалось, что это было надумано, потому что там какая-то очень маленькая горска людей была, они там что-то там пытались на нашей площади какие-то там собирать, но это настолько была небольшая кучка людей, группа. До последнего люди ездили. В Донецк, то есть не обращали внимания, что там происходило на администрации. Ну, люди простые, это все смотрели со стороны, просто, ну, ну, что-то у кого-то там где-то происходит, но никто не думал, что это будет вот так, развернется в такую сторону. Но вот у кого-то не хватило там силы воли или духа, или чего, чтобы это все просто пресечь раз и навсегда, и все. И я думаю, сейчас бы мы с такой ситуацией не столкнулись и ничего бы этого не было. Где там этот референдум проходил на самом деле, как он проходил, это все было. Ну, то есть большая часть людей, она не принимала в этом никакого участия. До 1 августа, да. Вот. Когда наши ребята зашли, я как раз был в сутках, дежурил на смене, да. Вот. Это началось ну, с активной стрельбы и все. То есть ну, мы, естественно, не понимали. Там связи у нас не было особой э телефонной. Это так все произошло быстро и, и все. То есть безболезненно, да. То есть город там ну, немного пострадал. Ну, 15-й год было, когда нас там 12 часов обстреливали. В тот день был прилет, первый раз дом мой разбило. Я находился дома вместе с мамой. Вот как раз у нас в доме подвал вот, опускал. И вот это было тогда 12 часов, просидели в подвальном помещении. Первая зима была тяжелая, потому что у нас с электричеством напряжение, у нас сразу не стало воды газа, потом перебили нам электричество, да, долго мы сидели, наверное, первые 3-4 месяца, да. Потому что мы даже дома на работу готовили тормозки на костре. Это было лето, еще лето осень, там маски готовили на костре. Потом уже, когда появилась у нас электричество, слава богу, дай бог вот, нашим ребятам, энергетикам, которые все это восстановили, там, копали, ну, тяжело было да. не ожидал. Информации много по телевизору подавалось. Но для всех это, конечно, был шок в первую очередь. Да. Вот. Потому что такое крупномасштабное вторжение. Ну даже никто не мог себе предположить, что такое может быть первые дни, да, чем мы занимались, потому что были проблемы с водой. Да, сразу же. Это холодное время было, да. Мы доставляли людям воду. Первое время я еще дома жил. А потом, ну, так ездил наведываться, потому что у меня дом находится ближе туда к линии разграничения, а я жил в пожарной части. Да. Практически я там ну каждый день был на работе. Начались периодические обстрелы, э, прилеты, да, это артиллерия, в основном, да, и потом оно ну плавно начало по возрастающей все это усиливаться, конечно. Там вокруг пожарной части, там очень много у нас ну, пожарная часть пострадала. Когда происходит обстрел, э, собирается сразу информация, э, выдерживается определенный там промежуток времени, ну, ну, чтобы было безопасно выехать сотрудникам после поступления как говорится, сигнала ну, о какой-то ситуации надзвучайной. Езжаем, ну и все, что от нас зависит, оказываем в полном объеме стараемся да ликвидировать все эти надзвучайные ситуации, спасти людей, если там такие есть, то есть это наша самая основная главная задача. был прилет, да, что у нас на тот момент на автомобиле вылетели, э, стекла были разбиты, ребята там э, старались сберечь, лежали, вот и ну сразу да, был, то есть тут никто не может предугадать, как это будет да, происходить. это у нас погибла девочка, был прилет такой на тот момент это все летом. В Красногоровке мы проработали до 18 июня. Это у нас обстреляли тогда. Вот конкретно. 18 июня выехали на тот момент в Курахово. И до где-то до начала августа мы дислоцировались в Курахово, а выезжали туда на дежурство в Красногорку. Ну, там оставались ребята дежурили, которые смотрели за имуществом части. Вот. И вот так вот у нас как каждая смена, приезжала туда на день и вечером мы уезжали. Вот до последнего момента, пока это было безопасно для нас. За неделю до 7 ноября приблизительно, плюс-минус, я приехал, забрал кое-какие вещи, ну то, что я смог там забрать, как говорится бытовые приборы. Вот. И буквально через неделю прилет, и дом ну, полностью разрушен, восстановление восстановлению не подлежит, только под снос. На тот момент, к сожалению, там стояли, это было утро, люди ждали, у нас там мужчина возил молоко, вот, два соседа были ранены моих, и женщина, к сожалению, погибла. Дом этот, конечно, это еще дедушка с бабушкой, дедушка у меня работал на заводе тоже в непору, сам военный в прошлом. Вот. Дом примерно где-то 47 -го года. Ну, дедушка восстанавливал, ухаживал за ним. Потом уже приехали мои родители, я. То есть, ну, старались, да, свой двор, как бы привыкли. Создавали все эти условия себе. То есть, облагораживали, оккультуривали, да. То есть, очень большой сад у нас, виноград. То есть, цветов много. Ну, все было красиво вот в один момент конечно все было разрушено один прилет всего навсего всего навсего один прилет вот то что осталось ну, ставили то есть пластиковые окна но все просто сложилось вовнутрь да курахова как бы приняла нас довольно таки неплохо там свой дом родной, как бы ты к этому привык. И, ну, не то, что каждый уголочек, ты просто шел на работу, ты уже как бы все это тебя все радовало, да, и ты идешь мимо школы, там встречаешь знакомых. Да. Тут тоже, конечно, встречаешь много из Красногоровки людей сюда выехали. Но, тем не менее, там роднее. Вот это фототехникума, это корпус. Тут, откуда я фотографировал, это бухгалтерия. Бухгалтерия осталась целая. То есть там разрыв между зданиями, как бы получается, бухгалтерия и спортзал остался целый. А это уже тут были выше коридоры, там аудитории были. Да, это аллея к техникуму, да. Да, это хозяйство там высаживали, ну, разные насаждения, саженцы, ну, то есть экспериментально. Ну, это первая школа, да это первая школа, она еще с 2014 -го года у нас не действующая. Да, там были прилеты, спортзал, она стоит, скажем так, это микрорайон Солнечный, она стоит на передовой. А вот это здание, да, второй школы, это еще старое здание, да, вот, до последнего, скажем так, когда перед ремонтом ее отреставрировали, да, был прилет, вот это крыло как раз горело, вот этой школы, да, и после этого ее восстановили. Если в Телеграме, это Курахова, Угледар. Есть еще у меня красногоровцы, да, постоянно слежу, потому что за жизнью города, то есть, если так назвать, назвать этой жизнью. Ну, там в основном, конечно, люди просьбы, Э, приезжают волонтеры, привозят помощь, там э, номера телефонов экстренных там служб, доставка лекарств, отправка, посылок, Красногорок, по Днепр, то есть вот, тем не менее. Хотя у нас перевозчик там, э, у него отец там, занимался доставкой воды, это недавно был, был случай, ну, пострадали, комтузило их они ехали на своей машине было такое. А я вот нашла Угледар, красногуровка mm -hmm. и это я так понимаю российский. В такой заходите российский? Нет, как бы ну, там много такой информации, mm -hmm. скажем так, она вызывает полные mm -hmm. негативы. Просто лишний раз не хочется с ней даже ну Этих вбросов, тем более все же понимают, насколько идет информационная такая борьба, даже в телеграм-каналах, постоянно пишут об этом. Дай Бог, чтобы это закончилось. А то, что восстановить, это ну, восстановим, все отстроим. Все будет, лишь бы закончилась эта война.